Добрый вечер. Снимаю обзор эко-камина по просьбе одного из подписчиков. Просьба была такова: рассказать о нюансах данного агрегата, так как человек планирует поставить его на дачу. Что касаемо нюансов, уже видите изменения, видите у меня в нижней части гаджет стоит, да, сейчас все подробно расскажу. Но начну с того, что в прошлый раз не получилось показать, да, это внутренняя часть самого камина. Это вот как раз нижняя часть. Вот он, зольник, который закрывается дверью. Вот как раз шипер нижний поддув, видите, открывается, да, он напротив как раз вот этого зольника. Как раз куда и заходит зола. Вот так это все выглядит. Не выгребал еще, не чистил после последнего посещения дачи. И вверху змеевик, и вот видите такой зуб, как раз через этот зуб происходит дождик, через верхнюю часть камина, когда мы открываем, огонь огибает данный зуб, попадает на наш змеевик, вот. И происходит теплоотдача. Вот. Ну, в принципе, все без всяких заморочек. Что касаемо нюансов, видим, внизу гаджет стоит, и это пропеллер. Я подключил его, видите, напрямую проводкой к розетке. Для чего это нужно? Смотрим, вот эти верхние отверстия, они идут во всю высоту нашего камина. Они вверху как отверстия, а внутри это просто полость. Вот за данными плитами находится полость, которая идет вдоль всего камина, и внизу это щелка. Здесь, наверное, плохо будет видно, постараюсь. Внизу идет, видите, от пола щелка, и туда заходит воздух. Почему поставил пропеллер? Потому что конвекция достаточно хорошая, но она слишком перегревает воздух, и тем самым в этой комнате, когда хорошо камин разгорелся, дышать нечем. Вот. А здесь идет активная подача холодного воздуха снизу, и происходит теплообмен. Температура комфортная, ну и в принципе, почувствовал разницу сразу. Вот. Расскажу еще об одном гаджете, так как это дом двухэтажный, я в потолке сделал отвод на второй этаж. Это такая канашка обычная. Там вот идет отверстие. Вот. Даже в свое время поставил туда компьютерный кулер сверху, чтобы быстрее воздух вытягивался. Потому что, посмотрите, у меня наверх, видите, какой, да, дверной проем. Вот в этом дверном проеме скапливается настолько много горячего воздуха, что, в принципе, вставая, некоторые прям, как в бане встали, да, и некомфортно. Вот, теперь такого нет. Весь воздух выходит на второй этаж. Происходит обмен холодного с горячим воздухом. Получается, что горячий воздух уходит у меня через то отверстие, а возвращается уже через лестницу. Вот. Что касаемо отопления всего дома. Камин с этим справляется частично, и без электрического нагревателя я бы вам не советовал ставить, потому что все-таки змеевик, как вы видели, достаточно тонкий, и теплоотдача происходит маленькая. Все хочу отдать умельцам, которые мне сделают теплообменник побольше, можно сказать, в габарит топки по бокам, чтобы спускался змеевик, такой как короб из трубок. Вот такая ситуация. Сейчас расскажу о вот этом агрегате. Достался случайно, знакомый подключил газ и говорит: не нужен, забирай. Забрал. Это котел Эван, серия ЭПО. Сейчас сконцентрирую. Не строит.
Да, вот видите, вверху ЭПА 7,5 киловатта. Что здесь сделал? Вот эти датчики, которые здесь стояли, они стояли и замеряли температуру жидкости. Меня это не устраивало, потому что как только батареи остывают, данный котел включается и начинает работать. Но дома комфортно, тепло, то есть он не замерял окружающую среду. Я поставил датчик от теплого пола. Сейчас покажу, где он у меня находится. И по сути он замеряет температуру у меня теперь на втором этаже и включается. Единственное ограничение я поставил только на 1 тен. Вот видите, у меня 1 тен включен. Да? Это у меня зимний режим. Проводка уходит в ванну, где стоит как раз у меня сам блок, куда приходят провода, и оттуда уходит датчик на второй этаж. Второй же тен у меня идет дедовским способом, розетка. Потому что иногда гости приходят, ой, а что тут, дай-ка я потеплее сделаю, да. Я решил, чтобы никто не догадался, вывел ее розеткой. И если мне надо, чтобы было потеплее, включаю. В принципе, комбинированная данная система очень хорошо работает. Сейчас у меня 2,5 киловатта. Справляются от 0 до плюс 10, дома всегда 19-21 градус. В принципе, я не любитель жары, и в принципе мне достаточно хорошо хватает. Вот, сейчас пройдем, как раз покажу вам датчик. Вот у меня. Он находится вот здесь. Вот обычный датчик сухого пола. Видите, у меня выставлено 5 градусов. Сейчас в доме 9,9 градуса. Вот, сегодня был солнечный день. Вот он, датчик стоит. Естественно, когда мы здесь живем, я его выношу вон в то отверстие и на лесенку, потому что здесь и принимают ванну, то есть замер будет некорректный, и, естественно, здесь будет тепло, потому что кто-то моется, а в доме будет прохладно. Датчик будет мерить именно здесь. Вот. Обычное подключение, надо облагородить, все никак руки не доходят. А так, круто, все снимает. В основном это вот он у меня работает зимой как антизамерзайка. Так как вода у меня находится только в ванной, здесь у меня, да, постоянно подключена вода, унитаз включен, вот, бойлер стоит накопительный. И на кухне я закрываю двери, перекрываю батареи везде. У меня, можно сказать, котел работает по маленькому кругу. Вот такая ситуация. Если что-то не успел рассказать, пишите в комментах, досниму. Сегодня, так, можно сказать, бегом все происходит. Вот, так как уже поздно. Вот, а так, по-моему, других нюансов нет. Нюансов никаких больше нет. Обязательно поставьте группу безопасности. Вот, потому что расширение может быть на системе. Даже не знаю, что больше сказать-то. Ну все, в принципе. Если что, пишите, досниму, расскажу или в комментах отвечу. Всем удачи, подписывайтесь на канал. До свидания.